Наши 20. Мы начинаем показ цикла материалов под таким названием, посвященного 20-летию независимости Украины. Год за годом мы вспомним все знаковые события новейшей истории нашей страны. Сегодня год 1991. Путь в Москве. Провозглашение независимости и референдум. Как Украина становилась самостоятельным государством. Вспоминаем вместе. Слово Руслану Ермуляку. Включив телевизор, и стать 1991 украинцы удивлены. Вместо привычных передач по каналам центрального телевидения крутят «Лебединое озеро». Из результатов... Первая пришедшая на ум догадка наверху «Снова кто-то умер» не подтверждается. Информагентство сообщает о введении в СССР чрезвычайного положения, неспособности Михаила Горбачева управлять государством и переходе власти в руки Государственного комитета по чрезвычайному положению, сокращенно ГКЧП. События в Москве изменяют настроение в Киеве, хотя с момента принятия декларации о суверенитете уже минул год. О полном отделении от Союза руководство Украины предпочитало не говорить. Обсуждали изменения в рамках СССР. Все Ці зміни мають призвести до утворення незалежної України. Ніхто не наважувався цього говорити. Ніхто наголошує. І коли вже, вибачте, коли вже відбувся пуч, це означало, що змін в цій системі відліку, ці зміни неможливі. Введение чрезвычайного положения становится сигналом к действию для активистов народного руха на Западной Украине. Хотя вспоминает один из создателей НРУ на Ривненщине, искусствовед Николай Бендюк, многих событий в Москве напугали. Присоединиться к уличным акциям протеста они не решались. Когда э, стал этот заклад КЧП, то сформировалась уже певна количество людей, которые, э, ну, в принципе, поддерживали национальное спрямування. Вони виходили на мітинг, працювали разом з нами, але після ГКЧП ЧП цей колектив він розділився. От кардинально розділився. Десь відсотків, я так думаю, 60%. Люди пошли в подпилье, они просто взлекались. Активистам народного руха все-таки удается вывести людей на улицы. Сначала это были малочисленные собрания, но уже через несколько часов огромные митинги проходили по всей Украине. Люди начали говорить о независимости открыто. Молчала пока Верховная Рада. Депутаты были в отпуске. Нам было важко просто физически все скликать. Но решение про скликании принималось важко потому что не все были согласны с тем, что нужно проводить саме такую сессию и поставить на ней вопросы саме так, как было поставлено. В Киев прилетел представитель ГКЧП, командующий сухопутными войсками Советского Союза генерал Валентин Варенников. Нависла угроза введения чрезвычайного положения и силового сценария в случае, если руководство Верховной Рады ослушается и попытается взять курс на отделение. Ну і було ще декілька випадків, які були на межі. Відверто кажучи, я думав, що от-от має початися. Три важких військово-транспортних штурмових гелікоптери підлітають до Верховної Ради. Це час Кравчук проводить засідання президії Верховної Ради і роблять такий розворот, а гуркіт такий, що дай Боже. Однако через несколько дней стало понятно, что пучистые по обреченные вопрос о провозглашении независимости Украины был первым и последним в повестке дня внеочередного заседания Верховной Рады. Его созвали 24 августа. Открывая заседание Леониду Кравчику трудно было спрогнозировать, чем оно закончится. Ведь большинство в раде составляли коммунисты. Депутаты весь день вносили поправки, а потом решили голосовать пакетом. Вместе с актом о независимости проголосовали за проведение референдума о его подтверждении. Коли це було поставлено на голосування, зал вибухнув емоціями, коли проголосували за. Тобто люди сприйняли, що вже, власне кажучи, утворена незалежна Україна. Група депутатів рухався около шістів вечора. Вийшла на вулицю к людям, стоявшим весь день у стін парламента і прийняла із їх рук синьо жовтий флаг. І тоді ми взяли цей прапор, занесли його у Верховну Раду. Мене особисто переповнила тоді така гордість за наш народ. Мене переповнила гордість за те, що українці не змарнували нагоди створити свою державу, бо створити свою державу це найвища перемога для будь-якої нації. Но национальный флаг над куполом Верховной Рады поднимут лишь 4 сентября на флагштоке с советской символикой. А 26 августа президиум Верховной Рады своим указом приостановил, а через 4 дня и вовсе запретил деятельность Компартии Украины, поддержавшей ГКЧП. Запрет был незаконный. И если внимательно читать заседание вот президиума Верховной Рады от 26 августа, ну, если сегодня уж посмотреть, то это был преступный разговор и это подтверждает нынешняя жизнь, что эти люди совершили колоссальное преступление перед народом Украины. В 1991-м в этом здании располагался Центральный комитет Компартии Украины. Через несколько месяцев после запрета деятельности КПУ помещение обкома в райкома по всей стране передают местным советам. В них будут размещены госадминистрации и суды. В Киеве здание Компартии переходит в государственную собственность. В это на улице Орджоникидзе 11 со временем переименованной в банковую селится администрации президента Украины. Выборы президента были назначены на 1 декабря 91-го, одновременно с референдумом о независимости. Большинство голосов практически во всех регионах получил Леонид Кравчук. Ему уступили и Вячеслав Черновил, и Лев Лукьяненко. А на референдуме жители Украины подавляющим большинством сказали «да» независимому государству. Хиба так просто мы вынесли, чи стверджуете вы, запитали людей, 1 грудня 91-го року. Чи стверджуєте ви акт проголошення декларацію проголошення декларацію про державний суверенітет і акт проголошення незалежності 92% українців по всіх регіонах, включаючи Севастополь, не тільки Крим, більшістю сказали так, тому це було валевою. Уже через неделю после референдума 8 декабря 1991 года в Беловежской пуще лидеры России, Украины и Беларуси Ельцин, Кравчук и Шушкевич подписали соглашение о прекращении существования Союза Советских Социалистических Республик и образовании Содружества Независимых Государств. Референдум о независимости Украины похоронил некогда могущественный Советский Союз. Осінню 91-го, о независимості відкрито заговорила і церковь на соборі Української православної церкви в начале ноября иерархи обратились к Русской православної Церкви з просьбой предоставить їй автокефалию. Рішення було одностайне. Україні потрібна автокефальна церква. І ми це рішення всі підписали. І треба сказати, що я не чув жодного. Протесту сбоку участники собору но уже в следующем году на Архиерейском соборе РПЦ митрополита Филарета и иерархов, поддержавших суверенитет православной церкви, обвинили в расколе. Украина входила в 92-й уже независимым государством, с пока еще единой православной церковью, пустыми магазинами, полками и высокой инфляцией. Руслан Ярмелюк, Оксана Старенькая. Подробности телеканал Интер.